Какое число-то сегодня? 15 декабря. Мы опять на каме. Лед сантиметров 2-3. Очково. Ну что делать? Рыбачить охота. Вообще как не очень. Вон глубина. Глубина метра 4. Ну 3. Здесь 3. Местами 1. Экстремалов на реке мало. Ну, мы не одни такие, вон соседи у нас есть. Что делать? Будем стучать, долбить. Жерлицы. Я чё как... Там у нас Пермь. Вдалеке. О! Нету? А? Малыш. Да, сейчас наверное. Давай, давай. Шипокор надо было взять. Хороший? Вообще. Тяги еще. Ты чё, блин? Чуть не зашел, урод. Наманой? Бля, мелкий систему. Нормально, не нужно? Нет. Так, у нас работка у Эдуарда наконец-то. Андрей Николаевич уже 5 налимов. Yes. Тяпка твой. Килограмм. Рубай. Посвети, хорошо. О, нормалек. Так себе. Много мелочи. В целом отлично.